под тихий шум дождя, под шорох желтых листьев, пока вокруг все спит и слышен каждый миг, порхают, словно птицы, на ветку с ветки мысли, пытаясь разобраться, как ты в мой дом проник. Я думала, мы сможем состариться красиво, что опыт и проблемы — лишь часть аксессуара. Но книгу жизни пишет посланник высшей силы, забыв про честь и совесть, и больше мы не пара. Ты вряд ли пожалеешь однажды о разрыве, отыщешь нужный повод, сошлешься на судьбу, покой найдешь в работе, красавицах и книгах. На нас с тобой наложишь нелегкое табу. В душе печальным грузом лишь смятые постели, глоток вина в бокале и горечь послевкусия. Я выбрала тебя из всех мужчин на свете, а ты, как оказалось, мой миф, моя иллюзия.